السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. Призывай к пути владыки твоего с мудростью и добрым увещеванием, и доказывай им тем, что наилучшее. Воистину, владыка твой, он лучше знает того, кто сбился с пути его. И он лучше знает наставленных. Во всем мире Ахмадийская мусульманская община проводит маджлиси шура. В этом году также поступило предложение относительно проповедования. Было проведено множество дискуссий относительно того, как донести истинное послание ислама до каждого слоя населения в странах проживания. В этом году и община Великобритании вынесла это предложение на своем маджлисе шура. После неоднократных обсуждений они пришли к единому мнению и обратились ко мне за тем, чтобы я одобрил их решение. Однако всегда помните о том, что после одобрения халифом принятых вами решений необходимо приложить к этому все свои силы и способности. Также членам маджлиси шура необходимо призывать к этому других членов общины. То, что решается на маджлисе шура, является обязательным для исполнения других ответственных лиц общины по любому вопросу.
В этом году Маджлис Шура Великобритании приняло решение относительно вопроса проповедования. И после одобрения этого решения халифом времени, каждый член Маджлис Шура и каждое ответственное лицо общины обязаны поступать согласно принятому решению и призывать к этому других. Не должно случиться так, чтобы ответственность за это лежала только на секретаре по проповедованию. То есть по любому вопросу не должен отвечать только секретарь, ответственный за свою деятельность. Несомненно, существуют некоторые вопросы, за которые обязан отвечать секретарь, ответственный за эту работу. Однако за дело проповедования и воспитания должны отвечать все ответственные лица общины. Они должны показать пример в этом деле. В настоящий момент я коснулся вопроса проповедования, и поэтому желаю обратить внимание каждого ответственного лица на то, чтобы они оказали помощь и содействие секретарям по проповедованию. Чтобы они приняли активное участие в этом деле и показали пример другим членам общины. Любое ответственное лицо различным образом может принять участие в деле проповедования. Если они покажут пример в этом деле, то и другие члены общины последуют их примеру и будут стараться распространять истинное послание ислама. Есть некоторые секретари, у которых не так много дел. Они могут уделить этому делу больше времени. Здесь необходимо проявить доброе намерение и желание. В любом случае, делом национального секретаря по проповедованию является то, что он должен довести до решения Маджлис Шура до каждого секретаря поместных общин по проповедованию. Затем он должен убедиться, что чтобы это решение дошло до каждого члена общины. Также очень важно, чтобы они поняли значение аята, который я прочитал выше. Каждый секретарь по проповедованию, каждое ответственное лицо и каждый проповедник должны поступать согласно наставлению этого аята. Здесь я особенно упомянул проповедников, поскольку они выступили вперед и обещали пожертвовать ради проповедования большую часть своего времени. Если проповедники, обладая знанием, тратят на это свое время, но при этом не обращают внимания на это наставление, то в их деле будет отсутствовать благословение, и они не обретут хорошего результата. Одним словом, Всевышний Аллах в этом аяте в первую очередь обратил наше внимание на мудрость,
затем на доброе увещевание, и только после этого на наилучший довод. Сегодня так называемые богословы и различные террористические группировки, не используя свой разум, мудрость и доводы, нанесли позор исламу до такой степени, что теперь весь немусульманский мир считает ислам религией, не обладающей мудростью и доводами. Они считают ислам, упаси Аллах, религией глупцов и сумасшедших людей. Они считают, что ислам призывает только к экстремизму. В такой ситуации обязанностью каждого мусульманина Ахмади является проповедование согласно этому наставлению Всевышнего Аллаха. Вам необходимо увеличивать свои связи. Учитывая важность этого дела, в первую очередь это должны осознать все ответственные лица общины. В течение последних 2 лет так называемые богословы и экстремистские группировки до невозможности опозорили ислам. СМИ также распространила информацию об их действиях. Недавно здесь проводили исследование, в котором ислам был объявлен религией экстремизма и жестокости. Мусульмане были объявлены нехорошими людьми. Множество людей отметило, что ислам является религией экстремизма. Они назвали мусульман неприятными людьми и высказали пожелания относительно того, что мусульмане не должны проживать в их стране, поскольку могут нанести ей вред. Несколько лет назад было проведено такое же исследование, но результат был совсем иным. В те времена большинство людей считало мусульман хорошими людьми. Одним словом, исходя из такой ситуации, мы должны понимать, насколько нам следует проявлять усердие в деле проповедования согласно наставлению Всевышнего Аллаха. Самым первым наставлением Всевышнего Аллаха в этом аяте является проповедование с мудростью. Что же является мудростью? Слово «мудрость» имеет множество значений, и для успешного проповедования необходимо знать все эти значения. Одним из значений мудрости является знание. В деле проповедования необходимо обладать знаниями. Некоторые люди отказываются от проповедования под предлогом того, что у них отсутствуют необходимые знания. В эту эпоху такой предлог неприемлем, поскольку обетованный Мессия, алейхиссалам, вооружил нас доводами. Все эти знания представлены в литературе общины. Мы можем обрести необходимые знания, даже приложив незначительные усилия. Также мы имеем необходимый материал ответов на обвинения в виде аудио и видео. Кроме этого, имеются различные сайты. Иногда некоторые люди говорят, что у них нет времени для ведения дискуссий. Им можно предложить наши брошюры и сайты. Те, кто заинтересуется, могут узнать все подробности относительно нашей общины. Многие люди говорили мне о получении такой информации. Одним словом, в первую очередь, вам следует увеличивать ваши знания. Также во время дискуссии вы должны учитывать уровень того, кто дискутирует с вами.
Кроме этого, вы должны знать, где находить ответы и необходимый материал из нашей литературы и сайтов. Также мы должны приводить доводы тем, кто отрицает Бога, согласно их верованиям и мыслям. Кроме этого, мудрость означает крепкий и прочный довод. Довод должен быть настолько крепким, чтобы не нуждаться в других дополнительных доводах. Одним словом, вместо того, чтобы проводить длинные дискуссии, необходимо приводить твердые доводы. Отделы, отвечающие за проповедование, должны собрать все обвинения и найти на них ответы. После этого они должны отправить эти материалы другим членам нашей общины, чтобы члены общины смогли обрести твердые доводы и знания для опровержения этих обвинений. Кроме этого, слово «мудрость» означает «справедливость». Во время дискуссий не следует приводить таких возражений, которые могут обрушиться на нас самих. По милости Всевышнего Аллаха и благодаря воспитанию Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам, а также благодаря литературным трудам как его, так и его халифов, в нашей общине не возникает такая ситуация. Тем не менее, пример такой ситуации можно увидеть в жизни других мусульман и представителей других религий. К примеру, наши противники из числа мусульман, из числа других мусульман, выдвигают обвинения против Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам. Такие же обвинения могут быть выдвинуты и против других посланников. Некоторые богословы считают себя великими учеными. Они обвиняют Хазрата Обетованного Мессию алейхиссалам. Такое же обвинение выдвигалось и против других посланников. Одним словом, отделы по проповедованию должны находить ответы и на эти обвинения. Они должны распространить их среди всех членов нашей общины. Эти же самые обвинения выдвигались и во времена Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам. Обетованный Мессия алейхиссалам отвечал им на основе их собственной литературы. В своих ответах мусульманам он говорил о том, что против него выдвигаются те же самые обвинения, которые выдвигались неверными против ислама. Как я уже говорил, отделы по проповедованию должны публиковать ответы на эти обвинения в виде брошюр. Затем эти брошюры должны быть распространены среди членов нашей общины. Если вы желаете привести к делу проповедования как можно больше людей, отделы проповедования должны проявить больше усердия. Также придется тратить на это дело и средства. Еще одним значением мудрости является смирение и терпение. Одним словом, в деле проповедования важно проявлять смирение и терпение. Ярость и гнев оказывают на других негативное влияние.
Оппонент посчитает, что у вас не осталось довода, и поэтому вы нервничаете. Вам следует быть мягкими с теми, кто проявляет гнев в отношении вас. Сегодня экстремизм и ярость так называемых богословов дали возможность противникам обвинять учение ислама. Но если бы они поступали с мягкостью, этих обвинений не существовало бы вообще. Также одним из значений мудрости является пророчество. Это значит, что во время дискуссий нам необходимо приводить доводы из священного Корана, ниспосланного нам посредством посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Я заметил, что когда мы приводим доводы из священного Корана, то это оказывает благотворное влияние на тех, кто обвиняет ислам, или тех, которые оказались под их влиянием. Еще одним значением мудрости является удерживание от невежества. Одним словом, следует говорить таким образом, чтобы вас могли легко понять, и чтобы невежество тех, кто беседует с вами, могло удалиться. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, говорил, что следует вести беседу с людьми согласно их разуму и пониманию. Следующим значением мудрости является истинная и уместная беседа. Всегда необходимо говорить истину с учетом всех обстоятельств. Не следует говорить против истины и не к месту, поскольку это может оказать негативное влияние на человека, в то время как истина может раскрыться в любое время, поэтому всегда следует говорить истину с учетом всех обстоятельств. Еще одним из значений мудрости является беседа к месту с учетом всех обстоятельств. То есть, если мы почувствуем, что наш оппонент будет недоволен и разгневан, услышав наши доводы, и что есть опасность возникновения ссоры, то нам следует остерегаться таких доводов. Нам следует приводить доводы к месту и согласно природе оппонента. Нам необходимо приводить такие доводы, которые могут приблизить его к нам, а не оттолкнуть. Иногда, находясь в обществе, некоторые люди говорят о таких вещах, которые могут оказать хорошее влияние на других людей. Тем не менее, они не молчат, думая, что могут получить возможность для беседы потом, и начинают настаивать и стараться убедить его. В итоге, тот, кого они убеждают, проявляет недовольство и отдаляется. Затем также удаляется и его влияние, под которым он оказался в начале. Поэтому необходимо проповедовать и беседовать к месту и согласно природе того или иного человека. Это требует от нас постоянства в деле проповедования и увеличения внешних связей. Поскольку мы можем узнать о природе того или иного человека только благодаря своей личной связи с ним. Одним словом, нам необходимо быть постоянными в деле проповедования. Для проповедования и воспитания недостаточно 1 или 2 декад в году. Также недостаточно распространять лишь одни брошюры на улицах. В настоящее время здесь находится множество беженцев из разных стран. Среди них есть люди разных возрастов. У них много свободного времени, пока они не получат убежище.
Одним словом, эти люди должны проповедовать согласно своему здоровью и возрасту. Как минимум, они должны уделять время для распространения брошюр. Если они не знают язык, пусть они распространяют диски и брошюры. Распространение литературы на улицах должно осуществляться на постоянной основе. Для этого необходимо привлекать беженцев. Они получат за это награду. Это также будет являться добродетелью. Таким образом, они выполнят свои обязанности в деле проповедования. Вполне возможно, что благодаря этой их деятельности они как можно скорее получат убежище. Одним словом, отделы проповедования общины должны оперативно обеспечить их необходимой литературой для проповедования на постоянной основе. Это должно быть исполнено. Все это должно происходить согласно мудрости. В этом деле должны принять участие как ответственные лица, так и те, кто уже давно живет здесь. В этом деле должны принимать участие не только беженцы, но и все ответственные лица, а также те, кто живет здесь давно. Проповедники должны как можно больше тратить на это время. Недостаточно только называть себя проповедником. Нам необходимо открыто объявить миру о том, что нынешнее положение мира было создано только благодаря его погружению в этот материальный мир. Все это было создано по причине недовольства Всевышнего Аллаха. Существует только один единственный путь спасения. Это встать на путь Всевышнего Аллаха в поисках истинной религии. Доброе увещевание включено в значение мудрости, то есть беседу, которая окажет влияние на сердце, необходимо вести с мягкостью и смирением. Одним словом, Всевышний Аллах повелел нам проповедовать с мудростью, с добрым увещеванием и с твердыми доводами. Наше дело заключается в постоянных действиях, согласно этому повелению. Что касается результатов, то, как изрек сам Всевышний Аллах, Он сам создаст результат. Он лучше знает того, кто сбился с пути, или того, кто обрел наставление. Еще в одном месте Всевышний Аллах изрек о том, что вы не сможете принудить кого-либо к наставлению. Да, вашим делом является только проповедование и донесение послания истины до каждого человека в мире. Также вы должны распространить красоту и превосходство учения ислама. Человек не является невидимым. Он не может сказать, что не будет тратить время зря и будет проповедовать тому человеку, который примет послание. Человек не знает, кто окажется под влиянием его проповедования. Всевышний Аллах изрекает о том, что это знание не даровано нам. Поэтому мы не можем отвечать за результат согласно повелению Всевышнего Аллаха. Мы не будем отвечать за то, что 100% людей не приняло ислам и не оказалось под нашим влиянием. Всевышний Аллах спросит нас только за то, донесли ли мы им послание ислама. Выполнили мы свои обязанности проповедования. Поступали ли мы согласно наставлению Всевышнего Аллаха?
Только Всевышний Аллах знает, кто обретет наставление, а кто нет. Если мы выполним свои обязанности в полной мере, мир не сможет упрекнуть Всевышнего Аллаха в том, что его послание не дошло до нас. В чем мы можем быть виноваты? Некоторые люди слушают и понимают послание ислама, однако к своему несчастью они не принимают ислам по причине тех или иных препятствий. 2 дня назад миссионер из Европы написал мне следующее. Духовная атмосфера ежегодного съезда оказала глубокое влияние на одного из людей, который встретился с вами на ежегодном съезде в Германии. Он много раз желал принести обет верности, но какое-то препятствие не давало ему сделать это. Теперь только Всевышний Аллах знает, примет ли он ислам или нет. В свою очередь, мы выполнили свою обязанность и донесли до него истинное учение ислама. Относительно проповедования спрашивают, сколько людей приняло Ахмадият. Кроме этого, они говорят, что другие мусульмане не считают нас мусульманами. Они спрашивают, сколько времени уделяется для распространения послания и учения ислама. Вместе с этим они признают, что то, что наши беседы содержат в себе разумность и мудрость. В этом в разных местах мне признавались многие люди. Во время моего последнего визита в Германию об этом меня спрашивал один немецкий журналист. Я ответил ему, что нам повелено распространять послание ислама, и мы будем продолжать это дело. Получат ли они наставление или нет, об этом знает только Всевышний Аллах. Мы продолжим дело, порученное нам. Тем не менее, существует обещание Всевышнего Аллаха и его посланника, саллаллаху алейхи вассалям, в том, что победу одержит он и его посланники. Поэтому мы убеждены в том, что, иншаллах, наступит день, когда мы окажемся в большинстве. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам неоднократно комментировал этот аят. В одном месте относительно себя он говорил, что противники ислама пытались разжечь его гнев. Но несмотря на это, он всегда поступал согласно этому аяту, чтобы не посеять смуту, не разрушить мир и не разжечь ссору. В одной из своих книг он написал, Всевышний Аллах знает лучше. Я никогда не упускал из своих рук мягкость и терпение в своих ответах. Иногда со стороны противников исходили очень жестокие и сеющие смуту речи. Иногда я использовал жесткие слова в ответ на такие речи, чтобы удержать народ от дикой страсти возмездия. Порой он использовал жесткую речь, чтобы дать ответ этим противникам, поскольку они вводили людей в заблуждение. Его ответы удерживали людей от дикой страсти, смуты и ссор. Затем Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам написал: «Я не использовал эти жесткие слова ради своей душевной страсти и гнева. Напротив, я использовал их, поступая согласно аяту, доказывая им тем, что наилучшее. Я использовал эти слова ради проявления мудрости.
Иногда приходится поступать жестко, все это делается ради проявления мудрости, согласно этому аяту. Порой приходится отвечать противникам именно таким образом, чтобы удержать их от жестокости и грубых речей. Однако в общем следует проявлять мягкость. Затем Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам написал: «Я делаю это только в том случае, если брань и оскорбления противников в отношении нашего вождя и вождя для всей вселенной, гордости этого мира достигает своего пика. Они использовали в его адрес сквернословие и была опасность разрушения мира. Только в таких случаях я отвечал им, поступая с мудростью». Одним словом, когда создается такая ситуация, слова «доказывая им тем, что наилучшее» будет означать то, что им следует ответить в жесткой форме. Однако истинная цель этого будет состоять в том, чтобы удержать их от смуты и раздоров. Также необходимо донести послание самым наилучшим образом. Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам никогда не использовал путь противников. Он всегда говорил о неукоснительном соблюдении законов страны проживания. Он всегда говорил о том, что следует подчиняться правителям. Он всегда приводил разумные доводы, чтобы удержать людей от смуты, и использовал законы страны. Тем не менее, он проявлял ревность, как это было необходимо. Еще в одном месте, разъясняя смысл аята, доказывая им тем, что наилучшее, еще в одном месте, разъясняя смысл аята, доказывая им тем, что наилучшее, Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам написал: «Этот аят не значит, чтобы мы поступали до такой степени мягко и принимали то, что используется против истины. Разве мы можем назвать правдивым того, кто притязает на сан Бога и отрицает пророчество посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, того, кто называет пророка Моисея алейхиссалам грабителем? Разве это и есть наилучший довод? Никоим образом. Напротив, это есть лицемерие и одна из частей неверия». Одним словом, нам всегда следует помнить о различии этих вещей, чтобы никогда не обольщаться своим проповедованием. Также в своем проповедовании не следует абсолютно терять свою ревность. Да, можно проявлять терпение в какой-то мере, но нельзя сеять ссоры и раздоры. Иногда следует обрушивать на них их же слова. Там, где противники в своих обвинениях начинают использовать брань и сквернословие, им следует достойно ответить, чтобы удержать людей от смуты. Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам говорил, что мягкость не означает лесть. Мягкость следует проявлять ради того, чтобы не принимать то, что направлено против истины, и для того, чтобы не соглашаться с ними во всем. Поэтому необходимо проявлять мудрость и называть ошибку ошибкой. Однако помните, необходима мягкая речь и нравственность. Всегда помните, что мудрость не означает трусость. Не следует говорить неправильные речи ради того, чтобы привлечь к себе кого-то. К примеру, сегодня мирские люди во имя так называемой свободы принимают законы, противоречащие шариату. Если мы начинаем говорить против них, они говорят, что и мусульмане Ахмади являются экстремистами. Они только на словах говорят о том, что они далеки от экстремизма. К примеру, они говорят, что мы не здороваемся с женщинами за руку.
Они говорят, что мы выступаем против сексуальных меньшинств. Об этом меня спрашивали в Германии и написали негативные отзывы на мои ответы. Тем не менее, многие из них поняли истину. Нам не следует ссориться, но неправильные вещи мы всегда будем называть неправильными. Несколько дней назад здесь один из политиков, который надеялся стать лидером, объявил о том, что он не будет лидером, поскольку выступал против сексуальных меньшинств и аборта. Он сказал, наше общество не желает противиться этим вещам. Что касается вопроса о сексуальных меньшинствах, то в Библии и Священном Коране говорится о том, что они получат наказание. Что касается вопросов абортов, то в некоторых случаях мы позволяем это. Этот политик имел свое мнение относительно этого вопроса. Еще один политик несколько месяцев назад отказался от лидерства своей партии. Он также был против сексуальных меньшинств. Он сказал, что по этой причине он оказался перед выбором между своей верой и политикой. Он сказал, что лучше сохранить свою веру, чем лидерство в партии. Таким образом, он отказался от лидерства своей партии. Одним словом, эти люди жертвуют своим мирским статусом ради своей искаженной религии. Они не проявляют трусость и лесть. Так насколько же крепкой должна быть наша вера? Ведь мы уверовали в последний и вечный шариат. Проповедуя, мы должны опровергать такие вещи при помощи мудрости и твердых доводов. Мы не должны пугаться мирских интересов. Мы не должны соглашаться в страхе потерять с ними связь. Мы не растеряем связи, если будем поступать с мудростью. Как я уже говорил выше, один Бог знает о том, кто обретет наставление. Он раскроет сердца тех, кого он желал наставить. Ответственные лица общины должны обратить на это особое внимание. Я наблюдал, как иногда они проявляли трусость. Не следует бояться противостояний, поскольку они открывают новые пути для проповедования. Обетованный Мессия, алейхиссалам, изрек: сила и мощь истины развиваются больше по мере того, как ложь противостоит ей. У земледельцев есть хорошая пословица: чем жарче в мае-июне, тем больше будет дождя в июле и августе. Это естественная картина. Чем больше противодействия оказывается истине, тем больше она сияет и проявляет свою силу. Я знаю по личному опыту, там, где в отношении нас возникал шум, там же возникала община. Там, где ничего не говорят о моей общине, не бывает развития. Такие примеры наблюдаются и сейчас. Недавно, в последние дни ежегодного съезда в Германии, из Алжира к нам приехал один известный человек из числа немусульман Ахмади. Он встретился со мной, он говорил, что наша община в Алжире подвергается большим трудностям, и это правда. Однако он также сказал, что благодаря противостояниям вся их страна уже знает об Ахмадияте. Он сказал, что такую известность мы не получили бы даже в течение 10-20 лет.
Он сказал, что именно это противостояние сделало нас известными. Мусульмане Ахмади также пишут мне об этом. Они пишут, что при благоприятных условиях многие люди готовы принять Ахмадият. Одним словом, не стоит бояться противостояния мирских людей. Тем не менее, при всем при этом необходимо проявлять мудрость. Для проповедования необходимо соответствие слов и поступков. Если слова и поступки соответствуют друг другу, то они оказывают влияние. Также из уст проповедников должны исходить слова, содержащие в себе мудрость. Обращая наше внимание к этому, Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам изрек: есть множество богословов и ученых, которые поднимаются на кафедру и, произнося проповеди, причисляют себя к заместителям и наследникам пророков. В своих проповедях они призывают людей спасаться от высокомерия, гордости и порочных деяний, однако их собственные действия противоречат их словам. Из этого можно сделать вывод, насколько их речь оказала влияние на ваши сердца. Если бы эти люди обладали силой действия и действовали согласно своим словам, в Священном Коране не было бы провозглашено: «Почему говорите вы то, чего вы не делаете?». Этот аят указывает на то, что в мире были и будут те люди, которые только говорят, но не действуют согласно своим словам. Слушайте меня внимательно и хорошо запомните: если человек не говорит от искреннего сердца и в нем отсутствует сила действия, его речь не будет иметь никакого влияния. Этим доказывается огромная истинность нашего посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, поскольку невозможно найти во всей истории человечества примера успеха и влияния на сердца людей, подобного тому, каким был удостоен он. Это случилось по причине полного совпадения его слов и действий. Еще в одном месте он изрек: «Помните о том, что вам не пригодятся лишь красноречие и ораторство, пока это не осуществится на практике. Эти вещи не имеют никакого значения в глазах Всевышнего Аллаха. Всевышний Аллах изрекает: весьма омерзительно это у Аллаха, что говорите вы то, чего вы не делаете». Еще в одном месте Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам изрек: верующему человеку нельзя быть двуличным. Верующий человек должен отдаляться от трусости и лицемерия. Ваши слова и поступки должны всегда соответствовать друг другу, подобно тому, как это было проявлено в жизни сподвижников, да будет доволен ими Аллах. Также и вы, следуя по их стопам, должны проявить пример искренности и преданности. Еще в одном месте Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам изрек: для сохранения ислама и для проявления его истинности, в первую очередь вам необходимо показать пример истинного мусульманина. Во-вторых, вы должны распространять по всему миру его красоту и превосходство. То есть, во-первых, станьте для других примером и распространяйте превосходство ислама. Одним словом, для проповедования в первую очередь необходимо произвести в себе святые преобразования и стать примером истинного мусульманина. Увидев ваш пример, люди сами обратят на это внимание. Таким образом, пути проповедования откроются для вас уже до того, как вы станете проповедовать. Пусть Всевышний Аллах одарит нас возможностью поступать согласно этому. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر